Вчера произошло знаменательное событие. Вот этот Шевченко, ну, он не негодяй, не подонок, и не мразь, а просто я ее подозреваю, что это прямой агент Российской Федерации, то что от, которого ГУР открестился, а то, что они хвалили, что это супер человек. Буданов, все фиксируется, что ты нес. Как ты мог Шевченко назвать, что он какой-то сотрудник, в чьей форме какой-то ходил? Ему давно браслеты БУ должно одеть, а он ходит с каким-то мандатом. Еще там тому Ермаку угрозы посылает. Так Шевченко написал список политзаключенных, которых надо немедленно освободить. Это Нестор Шуфрич, это <къем> Геннадий Балашов, это Дмитрук, вот этот бородатый, что говорил, что Россия по-надусе, Одесса это Россия, и я убегу в, в Молдавию. <къем> Потом этому Денису Елисеевича в список включил, потом вот этого Дубинского, Он ну, там список вообще, один лучше другого. Все патриоты Украины. Вот представьте, я благодарен Шевченко за то, что он подтвердил мои, как бы, чаяния, о чем люди говорят. Вот я, я с Денисом общался, что и, и переписывался, и интервью ему давал один раз, или два. Ну Денис, он же, ну, он же за Россию, да? за Россию, матушку. И мне там врывались какие-то тетки, мне -то руки прочь от Дениса. Ну, понятно, что Денис говорит. Ну. И что Геннадий говорит. я Геннадия даже не комментирую сейчас Викторовича. Хер с ним, будет пусть Викторович. Ну, это просто российская душонка, мелкая. Да. Вы посмотрите, что он там несет. В заглавие. Я даже его не комментирую, просто заглавие читаю. Вот открылся, мне сегодня вывалился, балашов. Я от него отписался, но мне все равно тут YouTube предлагает. Понос, через сколько Украина погибнет, Зеленскому хана. Я дальше прошел. И вот это, что он по нас собирал, вот это все нечисть это у себя на воге. И они тут сидят. И вот этот еще Ковальчук какой-то там, помогающий Коваленко, Украине, вот этот любитель, поклонник, руководитель партии сейчас в Украине. Флаг ставят Украины. Зачем мы... Украинский флаг ставите на свои стримы. Вы к нему никакого отношения не имеете. Вы послушайте, что Балашов, вы же его слушаете, что он несет. Благодарен Шевченко за этот список. Ну, вы же понимаете, что если люди Шуфрич, Шмитрук и другие в одном списке, то кто они? Да, они проукраинские. Там тема поднимается, сейчас у нас много вот этих Виталия Выпортниковых, тоже не агент Российской Федерации. Вы должны понимать, что Виталий, Виталий Портников, Шевченко, Дмитрук, Шуфрич, Елисеевич, Балашов, это одно и то же. Да. Просто у них разные маски лицедея. Вот эти, кто за Россию топят, они более честные. А Виталий, он маскируется. К вам же Чебриков не звонил, ко мне не звонил, а к нему звонил. Чебриков. Кучма мечтал, чтобы Чебриков его принял на прием, когда он был генеральным директором Южмаша. А к Виталику сам Чебриков звонил. Виталик же потом возле Ельцина постоянно бегал. У него кроватка была, флаг Российской Федерации. А сейчас он бендеровец. Вы ему верите? Я нет.